Хей, вы на канале Geeky Day, меня зовут Ирена, и сегодня у нас необычный выпуск. Сегодня у нас новогодний выпуск, у нас все такое красненькое, и это мой любимый цвет, поэтому я очень рада и жду с нетерпением открытия подарочков. Вот такая вот у нас коробочка сегодня на распаковке, и для тех, кто не знает, это Mystery Box по Overwatch. На самом деле это не совсем мистери, потому что вот здесь вот сбоку написано, что там внутри, а также фотографии содержимого уже давно гуляют по интернету. Я же не буду вам сильно спойлерить, дам вам насладиться сюрпризом, если вы не в курсе, что тут. И скажу только то, что здесь две фигурки, один носочек и один брелок. А теперь я открою ее. Я так рада. Коробка упакована в прозрачный пластик, поэтому мне понадобится нож. Целлофан. Коробка упакована в прозрачный целлофан, поэтому мне понадобится для этого мой нож. Теперь, когда целлофан снят, очень хорошо видно красивый рисунок на коробке. И видно тот факт, что сама коробка сделана из матового картона, но здесь на бантике сделано ламинирование, поэтому бантик отблескивает. Забавно, что этот бокс сделан в виде лутбокса в игре. По-моему, это выглядит очень миленько, мне нравится. Еще коробочка выглядит так, как будто ее надо открывать вот сверху, но на самом деле это обычная коробка, и она открывается здесь. Что я, кстати, и делаю. Теперь я уберу ее в сторону и буду доставать оттуда по очереди. Я начну, пожалуй, с самого, то, что легко достается, и это носочек. И это носочек с Мэй. Я очень хотела именно носочек с Мэй, потому что Мэй мой любимый персонаж. Кстати, в Финляндии, если бибикаешь просто так, то можешь получить за это штраф. В этой коробке может попасться два варианта носка. Это носок с Трейсер, он красного цвета, и носок с Мэй, он зеленого цвета. Я хотела именно с Мэй, потому что это мой любимый персонаж, но если мне попался бы носок с Трейсер, то я бы тоже была бы рада, потому что я люблю красный цвет. Да, кстати, у нас одинаковые с ней шапочки. По-моему, этот носочек смотрится очень здорово, нашивка сделана очень качественно, и он достаточно вместительный, то есть вам могут положить большой подарочек. И крючок тоже сделан хорошо, поэтому даже если подарок будет тяжеленький, он не порвется. И следующее из коробочки я достану самое маленькое, и как мы уже знаем из описания на самой коробке, это у нас брелочек. Этот брелочек со снежком, это маленький робот Мэй. Сейчас я его открою, мы посмотрим, и я перейду к фигуркам. Непривычно, когда такой маленький брелочек так сильно пахнет пластиком. Я всегда дерусь с этим колечком в пластике. A few moments later. Вот такой вот у нас брелочек, и на самом деле я думала, он будет хуже, но он очень здорово выглядит, очень качественный, и мне он очень сильно понравился. У него на голове миленький бантик, который делает его очень праздничным. Вообще мне очень нравится этот брелок, и я обязательно повешу его себе на ключи. И буду как Мэй с роботом. Я повешу его вот сюда. Робот Санты. А теперь, наконец-то, долгожданные фигурки. Вообще, этот бокс это эксклюзив для GameStop, поэтому я надеюсь, что у них будет геймстоповский стикер, но что-то мне подсказывает, что его там не будет. Но будем надеяться. И начнем мы, пожалуй, с фигурки, которая ближе ко мне, и она очень тяжеленькая. И это Мэй. Это та же самая Мэй, что мы видим на носочке. Как я и предполагала, стикера на коробке, к сожалению, нет. Но что мне всегда казалось интересным, это то, что коробки по Overwatch очень светлые. У меня, кстати, сверху немножечко отгибается, поэтому я ее и буду открывать сверху. Но я думаю, со временем это пригладится, и это не страшно. Это тоже очень сильно пахнет пластиком. Я давно такого запаха не чувствовала, очень интересно. Фигурка Мэй выглядит очень по-новогоднему, сразу поднимается настроение. У нее, кстати, есть подставочка в комплекте. Вот так вот выглядит эта фигурка. Она сейчас у меня стоит на подставке, и думаю, что без подставки она стоять не будет, потому что помпон и шапка очень тяжелые. Ну давайте проверим, стоит она или нет. На удивление, она стоит очень хорошо. Я ожидала, что она будет заваливаться. Скульпт головы и скульпт волос у Мэй, в принципе, очень похож на старый, за исключением того, что на ней шапочка. Также у нее есть очки, я всегда хотела бы, чтобы очки были бы со стеклами внутри, а не просто пластик. А так фигурка мне очень нравится, она очень хорошо сделана, и на ней много маленьких деталей.
Цвета в ее костюмчике сочетаются очень хорошо. Но больше всего в этой фигурке мне нравится то, что у нее сзади маленький робот по имени Снежок, и у него такой же бантик, прямо как и на брелке. А теперь давайте откроем следующую фигурку. И следующая фигурка у нас Трейсер. Трейсер тоже без стикера, и коробка у нее в принципе такая же, как у Мэй, поэтому мы не будем долго ее рассматривать. Сразу же перейдем к распаковке. Обе эти фигурки сделаны во Вьетнаме. У Трейсер просто супер тоненькие и маленькие ножки, поэтому ей необходима подставка. Хотя, возможно, она, конечно, стоит и без подставки, сейчас мы тоже это проверим. Она стоит! Вот тут я реально удивлена, потому что многие фигурки даже с большими ногами не стоят, а она стоит с такими тоненькими ножками. Трейсер сделана очень хорошо, у нее очень много маленьких золотых деталей, они выглядят очень здорово. Честно скажу, когда я первый раз увидела на картинке эти обе фигурки, я подумала, что Мэй мне понравится больше, потому что Трейсер выглядела как-то бедненько. Но сейчас, когда я посмотрела на нее вживую, я вижу, насколько много у нее деталей и как классно она сделана. У Трейсер очень хорошо прорисован костюм. Деталь спереди похожа на рождественский венок, а задняя деталь и перчатки удивили меня. Я давно не видела такой хорошей покраски. На плече у нее маленькие, но при этом различимые снежинки. Кстати, это логотип рождественского ивента в Overwatch. Эта фигурка поразила меня своей детальностью, но больше всего мне нравится ее жестовая рука, а также ее сережка в ухе, которая едва прикрыта мехом от шапочки. Вот таким вот было это наполнение, и если честно, я не ожидала, что оно мне так сильно понравится. Вообще все сделано на высшем уровне, но больше всего меня поразило внимание даже к самым маленьким деталям, таким как, например, снежинка на рукаве Трейсер. А сейчас я хочу распаковать кое-что особенное. Это подарок от моей очень хорошей подруги на Рождество. Ну что, давайте посмотрим, что там. Но если честно, коробка уже такая классная, что она могла бы просто подарить мне эту коробку, и я была бы рада. Вот она! Мастер упаковки 80 уровень. И бантик такой красивый, он очень подходит под цветовую гамму Трейсер и Мэй. Красненький с зеленым. Ленточки я оставлю. Там упаковка в упаковке. Вот эта вот, кстати, коробочка, вот тут вот рисунок, это плакат, который мы когда-то делали вместе с ней в паре. И это очень здорово, что она использовала его. Я покажу вам, как все выглядит внутри. Там упаковка в упаковке. Почему-то у меня такое подозрение, что я сейчас буду открывать. А здесь у нас маленькие зелененькие елочки. Это миленько. Здесь нужен мистер Нож. Она такая красивая, мне не хочется рвать. Я хочу осторожно открыть. Здесь стрелочка. Щеки болят улыбаться. Здесь открыточка, которую она сама нарисовала. И это очень миленько. Здесь медвежонок, утка. Утку, кстати, зовут Леви. И зайчик. А тут еще упаковка. Конфетки! О, я люблю очень сильно эти конфетки. Они сразу дают такое рождественское настроение. Спасибо. Какая красивая. Вот все, я не хочу открывать, я так оставлю. О, боже мой! Это кастом меня. Как это мило. Я с камерой. Я растрогалась, это очень мило. Вот я такого вообще не ожидала. И здесь на фоне коробки
нарисованы оригами лисички, которые мы делали как раз для проекта, которые также были использованы на том самом плакате, который мы нарисовали вместе. То есть попортить. Это так здорово, коробка так хорошо сделана, я в шоке, как это возможно? 0,1. Вот эта фигурка. И это очень здорово. Это просто нереальное ощущение. Такое доставать. Она так похожа на меня. И даже волосы в правильной стороне. Здесь красная, здесь черная. Это очень здорово. У меня шарфик и красные штанишки и камера. И в руках Леви. Леви это вот эта вот удочка. Это так мило. И коробка так здорово сделана. Я такого вообще никак не ожидала. Это просто... Это моя любимая фигурка теперь в моей коллекции. Интересно, сколько времени она на это потратила, потому что это выглядит очень здорово, и это очень мило. Я прям хочу ее обнять. А у меня реснички даже есть. Это просто... Это супер неожиданно. Это все так продумано, так хорошо сделано. Спасибо. Теперь, когда я наконец-то отошла от шока и удивления, я могу наконец-то сделать обзор на эту коробку. Эта коробка в линейке Geeky Day под номером 01, и это фигурка Ирены. Здесь внизу написано, что это виниловая Bubblehead, то есть башкотряс. Сбоку на коробке Art. Также здесь написано Ирена Geeky Day. Сзади на коробке у нас Merry Christmas. Честно, эта фигурка и эта распаковка — это идеальный способ закончить уходящий 2018 год, потому что это сейчас самое запоминающееся событие 2018 года. Это очень здорово. Я очень рада, что я распаковала ее на камеру. Это такой особенный момент. Это настолько значимая для меня фигурка, что я обязательно куплю поп-протектор и поставлю ее в поп-протекторе, но сначала я ее пофотографирую. Вот такой вот неожиданный анбоксинг у нас сегодня был. И я с вами прощаюсь, увидимся в следующем году. Пока-пока! Зубы прилипли.